अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है मोहम्मद उमर और आप देख रहे हैं उमर क्रिएशंस। आप में से अक्सर ने डरावनी वीडियोस के बारे में सुना होगा। आज हम आपके सामने 15 ऐसी वीडियोस लेके आएंगे जो कि बिल्कुल डरावनी है और सीसीटीवी कैमरों की आंख में महफूज कर दी गई है। तो शुरू करने से पहले हमारे उमर क्रिएशन चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी हर एक वीडियो मिलती रहे। Oh my God, he's so cute. Yeah, Mr. Cranky's finally asleep. Yeah, something he doesn't do. Should happen more often. Honey, did you see that? See what? Hold on. What? Honey, you're scaring me. Hold on. Did you see the blanket? What are you talking? No. Hey, honey, what's up? Are you okay? Yeah. What's going on? Honey, what's going on? Did you see the blanket I move didn't see the on the blanket camera? move. No. The blanket moved on the camera. Let me see that. He's okay. Let me see it. He's okay. No, I want to see what you're talking about. I didn't.
меня в доме सकते हैं действительно कि происходило कैसे что-то एक странное. अनोखी Люди मखलूक в него не верят कैमरे до के сих пор. सामने आके नमूदार हो जाती है। После того, как во время वीडियो сна मुलाहिजा в करें। кроватью кто-то или что-то громко стукнуло, как будто кулаком. На следующую ночь я решил поставить камеру с ночным режимом. Пока я спал, вот что произошло. Многие люди говорят, что это монтаж, фейк или вообще какое-то домашнее животное, но у меня их нет и не было. Но то, что я почувствовал и увидел, это правда, и никто меня не переубедит. Автор этого видео действительно убежден в правдивости того, что он заснял. Напишите в комментариях, увидели ли вы это существо, выпрыгивающее из-под кровати. Если да, то на что оно похоже? Убрался из дома и вызвал полицию, которая, как обычно, ничего уже не обнаружила. Что это на самом деле было? Инопланетянин, человекоподобный гуманоид или просто голый мужик, которому дорисовали такие светящиеся глаза? Если даже это поддельное видео, то все равно получилось жутковато.
This is what's happening right now. Lights going on and off. Okay, it's done. What the fuck? See, you guys have been friends forever. Oh yeah, ever since What the fuck? in Orlando. No, you have the governor's inauguration. What the fuck? Really until we got it booked. Oh shit! Ma c'era l'acqua del bagno aperta. Oh cazzo! È aperta avanti. Se c'è una presenza, faccio un segno. Culo. Cover my bag, alright. What the hell's that? That on the floor. Right there. $6mm landing 59 shot. Running with the quarter